и хочешь провести чайную церемонию с местными жителями, чтобы завоевать их уважение и не облажаться, тогда следуй этим правилам. Правило первое. Никогда не направляй носик чайника на человека. Это как указать пальцем. Правило второе. Если тебе наливают чай, легонько постучи двумя пальцами по столу. Это тихое спасибо. Про это я сниму отдельное видео. И самое важное, не дуй на чай, чтобы его остудить, а просто подожди. Церемония – это не про скорость, это про уважение к процессу. Запомни всего лишь эти 3 вещи, и ты впишешься в любой чайный круг.